Друзья, это комната-пожиратель. Она может меня съесть. Чтобы этого не произошло, поставьте... Всем привет, ребята, с вами Алексбой. Сегодня у нас битва клипов. Поезд-пожиратель против сиреноголового. Пишите комментарии, какой вам клип больше всего понравился. Клип про большую сирену или про поезд-пожиратель. Приятного просмотра. В первом раунде выступает поезд-пожиратель. Поезд, ты крутой, сильный, мощный и большой. Хочу быть как ты, пугать ребят ночи. Поезд, ты крутой, сильный, мощный и большой. Хочу быть как ты, пугать ребят ночи. Поезд-пожиратель, крутой, большой, клыкастый. Кто так разозлил и монстра превратил? Поезд-пожиратель, ты красный и опасный, но ты меня не съешь, ведь я тебя сильней. Стреляю очень метко, я парень очень дерзкий. Ты от меня беги, от страха ты кричи. Я Алексбой крутой, и ствол у меня большой. За мной давай беги, в ловушку попади. Поезд, ты крутой, сильный, мощный и большой. Хочу быть как ты, пугать ребят ночи. Поезд, ты крутой, сильный, мощный и большой. Хочу быть как ты, пугать ребят ночи. Во втором раунде выступает большая сирена. Голосуйте, ребята, после просмотра клипа. Если крикну я в ночи, ты отложишь кирпичи. Быстрее соображай, не стоя убегай. Если крикну я в ночи, ты отложишь кирпичи. Быстрее соображай, не стоя убегай. Большая сирена воет очень громко, сильнее Супермена, и бьет очень жестко, стреляю очень метко. Я парень очень дерзкий, ты от меня беги, а страха ты кричи. Я Алексбой крутой, и ствол у меня большой. За мной давай беги, в ловушку попади. Сиреноголовый, ты страшный, просто жесть, но мы тебя взорвем, на части разорвем. Если крикну я в ночи, ты отложишь кирпичи. Быстрее соображай, не стоя убегай. Если крикну я в ночи, ты отложишь кирпичи. Быстрее соображай, не стоя убегай. Если крикну я в ночи, ты отложишь кирпичи. Быстрее соображай, не стоя убегай. Если крикну я в ночи, ты отложишь кирпичи. Быстрее соображай, не стой и убегай.